В 2008 году главным управлением МЧС Украины в Запорожской области было зафиксировано около 12 тысяч происшествий, связанных с пожарами, авариями на транспорте, производстве и других сферах жизнедеятельности. Благодаря действиям этой службы 500 человек остались живы. Но все же приоритетом работы спасателей, говорят в МЧС, является предотвращение аварийных ситуаций. Поэтому в течение года ими регулярно проводились разъяснительные мероприятия. Кроме того, завершено формирование аварийно-спасательного отряда спец. На базі цього підрозділу сформовані рятувально-водолазне відділення, інженерна група, відділення хімічного захисту, піротехнічне відділення, які забезпечені сучасною технікою, обладнанням та спорядженням. В прошлом году из областного бюджета главному управлению МЧС было выделено 700 тысяч гривен. На них, говорит Алексей Лепский, и было куплено аварийно-спасательное оборудование. В этом году таких денег управление уже не получит. Поэтому, говорит заместитель председателя облгосадминистрации Александр Бережной, придется определить те проблемы, которые перед МЧС стоят особенно остро. Прошу руководители, все руководители, ретельно проанализовать статус, территории и населенной. Виділите найгостріші проблеми, и засередити на них увагу та ресурс. Ні в якому разі, не призупиняйте розпочати програму захист. Особое внимание в МЧС уделяется предотвращению гибели людей на воде. Вследствие несоблюдения правил поведения на льду в плавсредствах и на отдыхе в 2008 погибло 100 человек. Поэтому подразделения спасателей постоянно дежурили в местах проведения зимнего лова и на пляжах. В арсенале МЧС аварийно-спасательная катера и вертолет, который находится в Бердянске. По словам директора департамента сил МЧС Украины Григория Марченко, приоритетным направлением работы спасательных служб будет и профилактика по предупреждению чрезвычайных ситуаций. Учистка мелиоративных систем, попереджение, подтопление. Населених пунктів запобігання сумним процесам, про практичних робіт. В цілому роботи МЧС Запорозької області оцінили високим балом. Наш регіон оказався восьмерки лучших в Україні.